Ну, что и следовало доказать, после замены бачка и жидкости звук пропал. И гидрач как новенький. Снова все работает, не гудит. Вот. Сам процесс я не записал. По замене неудобно. Вот. Ну, немножко спилено от того, что доливал. В общем, единственное, что белый бачок я поставил, не черный. Вот такую муляку я туда слил. Хотя, ну, больше разлил тут, перепутал шланги обратки. Главное не перепутать и шланги обратки. Обратка — это тонкий шланг. Тонкий шланг вставляете в пятишку, заглушку ставите в бачке и заливаете, прогоняете. Вот. Я литр прогнал и литр залил. Ну, даже там грамм 200 еще осталось у меня. И все отлично работает.